Вітаю вас в ефірі. Програма Екополіс. Сьогодні ми говоримо про екологічні проблеми, які існують в Черкасах. Також про те, що саме становить загрозу здоров'ю Черкасців та і в цілому всього нашого краю. Моїм співрозмовником буде Володимир Абраменко. Він директор центру поводження з небезпечними відходами. Я вас вітаю в нашій студії. Добре, Добре. Отже, побутові відходи, в якому сьогодні стані вони і взагалі ситуація, яка в Черкасах, що становить небезпеку здоров'ю і нашому краю на сьогоднішній день. Ну, проблема по бытовых отходов, она mm -hmm. стояла с времен, как человек начал, как появился человек, и проблема бытовых отходов так и стала появиться, появ, вернее, появилась, и эта проблема необходимо решать. Что в настоящее время у нас находится, какая ситуация у нас в Черкасах mm -hmm. сейчас с, этим вопросом? В связи с тем, что количество населения у нас как бы сейчас около 300 тысяч, количество отходов, которые утвориваются у нас в Черкасах, это примерно, если так взять образно, около 30-40 огромных машин, которые вывозят ежедневно на свалку. Это общий объем, который создается. Второе. Как мы должны решать этот вопрос для того, чтобы уменьшить в разы количество этих отходов? Первое. Мы должны огнем и мечом, как говорят, ввести раздельный сбор отходов в Черкасах. Это первое. Уменьшит количество отходов, которые вывозятся на свалку, транспорта меньше. Второе. Уменьшит затраты э, на содержание нашей свалки. В-третьих, уменьшит количество фильтратов, которые вывозятся, это тоже затраты наши. В-четвертых, самое главное, это поможет вернуть большую часть бытовых отходов во вторичное сырье. И вот здесь, на вот этой проблеме, возврат вторичного сырья из бытовых отходов, я бы хотел остановиться более подробнее. Ваши думки какие? Что требуется сделать, для того, чтобы они все-таки процветали, принаймнее так? У нас иногда сложилось мнение такое, знаете, еще на уровне вот той байки, которая существует, Э, типа итальянская мафия жила за счет мусора. Ну, может быть, она и жила за счет мусора, но э, смотря какого мусора, mm -hmm. тут э, те предприятия, которые сейчас у нас занимаются отходами или переработкой вторичного сырья, находятся э, в таком состоянии, в очень тяжелом состоянии. Первое. До э, примерно 10 лет назад э, кабинетом министров был принят закон о том, что те предприятия, которые занимаются переработкой вторичных отходов, mm -hmm в частности, бытовых отходов, они э, не сплачивали НДС. И этот НДС четко контролировался и шел на развитие и на закупку оборудования, который, за счет которого они должны и могли дальше развиваться. Это был сделан колоссальный толчок в развитии некоторых предприятий. В настоящее время этот вопрос закрыт. И предприятия, находясь на системе оподаткование на загальной там или на других системах, вынуждены, получая какие-то доходы на переработке вторичного сырья, вкладывать их на налоги, на все, и получается, что они постоянно стоят на месте и не могут развиваться, как, как должны были развиваться. Ну, каждая страна, каждая страна, количество отходов, которые создаются, особенно бытовых отходов. И по качеству этих отходов можно определить. К примеру, сверхразвитые страны, которые имеют мощную экономику, если взять их отходы, то это, как правило, большинство бумажных материалов. Потому что все, вся упаковка изготовлена из бумаги, высокотехнологичной бумаги, которая заново идет. Более низкие страны со своем, по техническому уровню развития, они имеют упаковку полиэтилен, и другие э, виды отходов. Ну, например, практически уже развитые страны прекратили употреблять бутылированную воду с пэт бутылок А мы э, у нас как бы максимум это развитие. Все оборудование, которое было у них для производства пэт бутылок они сбросили нам его. Мы пока имеем очень такую серьезную проблему. Переработка этих отходов является очень трудоемкой, очень э, кропотливой и требует большой отдачи. В настоящее время многие предприятия, не выдержав конкуренцию, вынуждены закрываться. Поэтому основная задача органов МИСЭО саморедования, органов державных, осуществлять всевозможную поддержку вот этих ростков, которые пытаются пробиться. Если все это дело сделать и поставить, и помочь им, то мы будем сберегать наш бюджет. Мы будем не повышать тарифы mm -hmm. и мы будем не оказывать такого колоссального влияния на окружающую среду. Давайте вспомним про здоровье черкасов и здоровье нашей природы, нашего края. Что сегодня им загрожает? Ну, в настоящее время, если взять наши места, там, где хранятся отходы, это первое, наши свалки там, где узаконены, mm -hmm. а Второй вариант – это свалки, те, которые, так называемые, несанкционированные свалки. Так вот, если на свалках, которые имеют, а их всего около 10%, которые имеют там, паспорта отходов, выполнены по всем законам, а таких свалок нам можно сосчитать на одной руке, включая черкасскую свалку, то эти свалки оказывают минимальное влияние на окружающую среду за исключением. Это выброс метана, и мы его не собираем. И он разрушает наш озоновый слой и, при, и может принести большие э, проблемы в области проживания жителей вокруг этого объекта. Второе – это проникновение фильтрата, который собирается за счет отходов, дождев дождей, которые необходимо откачивать, затрачивать ресурсы и вывозить и сдавать на наши очистные сооружения. А его принимает, к примеру, условно не по одной гривны, а с учетом того, что высокой концентрации его принимают по 10 гривен то эти проблемы решаются. Если взять же второй вариант несанкционированной свалки, которые находятся практически во всех наших населенных пунктах, и там первое отходы выбрасываются как бытовые отходы, так и опасные отходы. Все это смешивается, и в дальнейшем переработка этих отходов практически уже исключена. Хотя Закон про отходы говорит о том, что один из первых пунктов запрещается смешивать отходы бытовые с промышленными отходами или смешивать отходы одного класса с другим классом, который приведет э, к невозможности переработки этих отходов. Я, Я хотела еще вот про такие небезопасные химикаты в товарах. Ну, это как бы здесь вот так можно посмотреть. Первое – это наши моющие средства фосфаты. Долгое время мы на это не обращали внимания и применяли их в огромных количествах в моющих средствах и при технологических процессах. И все это привело к тому, что эти фосфаты методом или путем накопления в наших водоемах, водоемах это. В озерах, в ставках, э в, ре в речках, особенно в малых реках, угу. да и Днепрово сейчас уже прошло накопление в таком количестве, что они способствовали э возникновению или бурному развитию всех водорослей, а особенно сине-зеленых водорослей. То есть это, если так грубо сказать, гормон роста э зеленых э водорослей, которые... Э приносит, наносит ущерб в том плане, что они поглощают огромное количество кислорода, рыбе не хватает кислорода, и рыба начинает массово задыхаться. Вот это вот самое огромное влияние на окружающую среду. И второе, употребляя в дальнейшем для водопользования, мы вынуждены для того, чтобы прийти к стандартам водоснабжения населения, вкладывать большое количество коагулянтов для того, чтобы обработать и мы могли хотя бы по тем стандартам употреблять их. Добре, если мы говорим о небезпеку химических веществ, то как выбрать нешкедливую для здоровья побутовую химию? Как быть нашим господином? Самое, к сожалению, или к счастью, вот забытый способ мытья посуды, особенно в домашних условиях, является обыкновенная наша домашняя горчица. Вот если кто этот вопрос забыл, и кто вот так вот, ну, как бы смотрит на все эти вещи, то горчица является уникальным средством для мытья домашней посуды, особенно для детей. Она не имеет никаких вредных компонентов, она прекрасно отмывает жир, она прекрасно отмывает все элементы это первое второе при выборе моющих средств то мы должны обращать внимание на состав э, тех веществ э, в которых нет фосфатов сейчас э, эти моющие средства появляются у нас в продаже э, в связи с закрытием и принятием директив о том что не пропускать их через э, государственную границу то Ми повинні смотреть, особенно для дітей, для того щоб не було таких веществ і все эти дела. Тоді ми можемо брати вещества. Якщо згадати про ртутні лампи, <кху> на сьогоднішній день ми неодноразово в програмі піднімаємо це питання, слідкуємо за тим, як їх збирають підприємства. Наскільки регулярно це робиться, і наскільки небезпечно сьогодні у дворах наших житлових будинків де є сміт... смітники, контейнерні майданчики. Туди ж все-таки знову зносять і зносять батарейки. начну Носять, носять і носять. І таке впечатлення, що ті, хто приносить дані лампи на. В контейнера выбрасывает, не понимает, что эти лампы в конце концов их вывезут на нашу городскую свалку. Итак. Они очень прекрасно их расколятся, они прекрасно обмоются дождем и все эти содержащие элементы смоются в фильтрат. Фильтрат заберут и сдадут на очистные сооружения, и все это методом просачивания, протекания окажется в наших водоносных слоях. Э -э наша мискарада периодично и каждый год отдать должное, выделяет э -э сумму денег в размере около 80 тысяч гривен, для того, чтобы организовать сбор, ну и места определены, и в принципе эта программа выполняется. И делается. Это делается не во многих городах. Черкас является одним из немногих городов, которые можно на одной руке перечислить, которые, в принципе, этой, этой проблемой занимаются и решают. Нагадаю глядачам, что сегодня мы говорили про то, что может загрожувати здоровью черкасцев, а також всему нашему краю. С нами был в гостях Володимир Абраменко, директор Центру поводження з небезпечними відходами. Я дякую вам ще раз за розмову. До нових зустрічей рівно за тиждень.